синее море, и повсюду солнечные блики сверкают, как алмазы. Дельфины. И русалки. Такие же. Как статуэтка у вас на столе. Странно, что вы ее запомнили. Русалка, кажется, была такая опера. Вы знаете эту историю? Я слышала ее. Сейчас подходящее время для того, чтобы услышать ее снова. Ночь, темнота, и все кажется возможным. Она порождение моря. Внешний человек, но по сути своей животное. С самого рождения она знала, что никогда не попадет в рай. Русалка может получить бессмертную душу, лишь полюбив одного из смертных. Вот что руководит ею. Стремление обрести реальность. Попытка была обречена на провал. Ей пришлось вернуться в море. А человек, которого она любила, навсегда стал другим. Он знал, что никогда не сможет быть с ней рядом и никогда не сможет ее позабыть. Похоже, эта история затрагивает вас лично. Нет, просто это красивая сказка. Вот и все.